Здравствуйте, ребята! Вы готовы к уроку биологии? Тогда начнем. Сегодня мы рассмотрим тему тип хордовые, подтип бесчерепные, надкласс рыбы. Сегодня на уроке познакомимся с внешним и внутренним строением представителей надкласса рыбы, изучим приспособление рыб к водной среде обитания и особенности передвижения, размножения и развития. Узнаем о многообразии рыб и их значении в природе и жизни человека. Подтип позвоночных черепных животных – весьма высокоорганизованная группа хордовых животных, и, если точнее сказать, высший таксон. Опорой телу позвоночных служит усовершенствованная в ходе эволюции конструкция внутренний скелет. Основой внутреннего скелета является позвоночник. У моллюсков, членистоногих, имеется иная разновидность скелета – скелет внешний, то есть опорой служат известковые или хитиновые покрытия тела. Позвоночник – это несущая структура, состоящая из элементов позвонков, скрепленных между собой суставными сочленениями и связками, мышцами между ними. Чем сложнее организовано животное, тем сложнее устроен позвоночник. Принцип его устройства в целом не меняется, однако с повышением уровня организации увеличивается количество отделов и степень извитости на протяжении всей его длины. Так у рыб всего два отдела – туловищный и хвостовой, а у человека, как представителя высокоорганизованного класса млекопитающих, уже 5. Нервная система довольно развита, и это обусловлено высокой активностью животных, многообразными способами приспособления к природным условиям. Нервная система, состоящая из спинного и головного мозга, расположена над позвоночником. Этот порядок расположения спинного мозга относительно позвоночника мы уже видели у представителей бесчерепных, как и то, что пищеварительный тракт располагается под позвоночником, что видно из нашего рисунка поперечного разреза ланцетника и костой рыбы. Мозг – сложно устроенная структура у представителей подтипа черепных, заключен в особый костный каркас, который принято называть черепом. Функции черепа многообразны. Основным его назначением является защита головного мозга, прикрепление мышц, управляющие челюстным суставом, ушными раковинами и иными органами, располагающимися на голове и внутри черепа. В частности, вместилищами глаз являются глазницы черепа, а глаза, являясь одним из главных органов чувств, дают животному стереоскопическое зрение. Надкласс рыбы – это группа позвоночных животных с успехом освоившая водную среду обитания. Обитают представители надкласса рыбы в пресной, озерной, морской, океанической воде, дыша в ней жабрами. Ныне живущие рыбы представлены двумя классами – классом хрящевые рыбы и классом костные рыбы. Представители этого класса имеют органы водного дыхания жабры, позволяющие извлекать из воды до 80% кислорода. Жабры пронизаны капиллярной сетью, позволяющей направлять кислород из тканей жабр в кровеносное русло. У рыб имеется челюсть. Это подвижная, закрепленная на специальных суставах костная структура, образованная в процессе эволюции из третьей пары жаберных дуг. Покровы рыб служат для защиты, состоят из кожи и чешуи. Чешуя – это производная дермы, глубокого слоя кожи, верхний слой называется эпидермисом. Сама форма тела позволяет с минимальными энерготратами передвигаться в толще воды. Она обтекаемая, часто удлиненная. Эффективному передвижению способствует и скользкая поверхность покровов – чешуя, слизь, выделяемая кожей. Передвижение в воде осуществляется с помощью плавников – парных – это брюшные, грудные, и непарных – это спинной, анальный, хвостовой. Мускулатура у рыб имеет миомерное строение, то есть миомеры, по сути выглядящие как сегменты, совпадают по своему расположению с сегментами позвоночника. Мускулатура рыб устроена так, чтобы обеспечивать как спокойное плавание без особых энерготрат,
так и быстрое передвижение в толще воды, где нужно значительное количество и кислорода, и энергии. Кровеносная система замкнутого типа включает один круг кровообращения и двухкамерное сердце. Сердце состоит из основных частей – предсердия, желудочка, венозного синуса и артериального конуса. Основной функцией сердца является направление крови по кругу от венозного синуса к артериальному конусу, иными словами, от жабр и сердца к тканям организма рыбы. Пищеварительная система начинается с ротовой полости, устроенной таким образом, чтобы с помощью зубов осуществлять захват, удержание и измельчение пищи. Способствует этому ряд зубов, расположенных на челюстях рыб. У многих рыб зубы имеют сходное строение с чешуей и способны обновляться по мере своей утраты или разрушения. Далее располагается глотка, пищевод, желудок, тонкая кишка. Желудок способствует активному перевариванию пищи, ведь стенки желудка выделяют пищеварительные ферменты. Протоки поджелудочной железы и печени открываются в просвет тонкой кишки, что также способствует перевариванию и всасыванию через стенки пищеварительного тракта питательных веществ. Продукты выделения, появляющиеся в организме рыб в процессе обменных реакций, выделяются с помощью почек, это мочевина, и легких, углекислый газ. Выделительная система дает возможность сохранять постоянство химического состава внутри клеток и тканей рыб. Размножение рыб – процесс сложный, причем важно понимать, что внутри надкласса могут быть разнообразные формы данного процесса. Различают двуполое размножение, когда два пола особей, женская и мужская, четко разделены как внешне морфологически, так и внутренне анатомически. Среди рыб есть иная форма размножения – гермафродитизм, когда пол у рыб может меняться в течение жизни то на один, то на другой. Есть моменты, разделяющие рыб на три группы по типу рождения потомства – яйцерождение, яйцеживорождение и живорождение. В первом случае потомство воспроизводится из выметываемых самкой в воду икринок. Во втором – в полости самки происходит развитие потомства из икринки без тесного взаимного обмена веществ между взрослой особью и яйцом. В третьем, созревание и рождение маленькой рыбки выглядит как сложный многоэтапный процесс. Хрящевые рыбы – это класс довольно немногочисленный, однако очень древний, поэтому принято считать, что сначала в процессе эволюции возникли хрящевые рыбы, и только потом костные. Скелет хрящевой. Отсутствуют жаберные крышки. Жабры открываются наружу с обеих сторон головы жаберными щелями. Зубы заменяются в течение всей жизни. Впечатляет их количество. Так у китовой акулы до 15 тысяч зубов. Правда, они небольшие в длину, всего до 5 мм. Тело у хрящевых рыб обычно втянутой, торпедообразной формы, а двигаются эти животные, изгибаясь всем телом. Мускулатура также метамерная, также дифференцированные плавники. Отсутствует специальное образование плавательный пузырь, поэтому вертикальное погружение на глубину производится с помощью хвостового плавника особой формы. Скорость в воде хрящевые рыбы могут развивать до 35-60 км в час. Однако при кажущейся медлительности нужно понимать, что вода – это вещество плотное и требует особых энергозатрат и приспособлений для передвижения. Размножаются хрящевые рыбы половым путем. Оплодотворение внутреннее. Очень характерна забота о потомстве. Забота о потомстве основывается не на разумном поведении, а на инстинкте, гарантирующем сохранение особей конкретно взятого вида. Первые костные рыбы, как показывают палеонтологические исследования, появились более 400 миллионов лет назад. Скелет у рыб данного класса костный. Есть жаберные крышки и плавательный пузырь. Пузырь – это эластичное образование, заполненное смесью газов, служащее для регулирования погруженности тела рыбы на глубину. Если объем пузыря уменьшается, рыба погружается на глубину.
Если увеличивается, то рыба всплывает. Как известно, жизнь на Земле развивалась поэтапно, а самый значимый этап эволюции прошел в водной среде. Возможно, поэтому количество видов рыб, в особенности костных, весьма велико – более 30 тысяч видов. Огромное разнообразие форм в представленности данного класса дает нам возможность порассуждать о роли рыб в природе, а также жизни человека. Изучает особенности животных, их внешнее и внутреннее строение, их поведенческие особенности зоология. Раздел науки зоология, изучающий рыб, называется ихтиологией. Круглоротые – это группа древних хордовых, являющихся эволюционными предшественниками рыб. Имеет вместо хорды хрящевой тяж, череп, правда без челюсти, овальный рот с всасывающими структурами, лишены и парных конечностей. Современными видами этих древних позвоночных являются миксины и миноги, собственно и составляющие два отряда. Миноги известны в странах Европы из-за их применения в кулинарии. Познакомимся с некоторыми отрядами хрящевых и костных рыб. Отряд акулы насчитывает примерно 250 интереснейших видов хрящевых рыб. Отряд очень вариативен, начиная от размеров своих представителей, заканчивая способом и типом питания. Наиболее мелкие виды вырастают размером всего в 30 см, это катран, а наиболее крупные – до 20 метров, например, китовая акула. Есть виды, являющиеся опасными хищниками, а есть сугубо планктонные виды. Планктон – это мелкие организмы, свободно плавающие в толще воды, не способные сопротивляться морскому или океаническому течению. Китовая акула принадлежит к хищным видам. Она открывает свою пасть, которая достигает 1,5 метра шириной, медленно захватывая толщу воды с планктоном, отцеживая воду, поглощает мелкие организмы. Китовая акула очень редкий вид, в силу того, что ее мясо было принято употреблять в пищу. Несмотря на меры охраны, запрет на промысел, численность данного вида сокращается. Отряд скаты – это хрящевые рыбы, ведущие придонный образ жизни. Жаберные щели рыб находятся на брюшной стороне, а само тело уплощено. Скаты являются хищниками, но рацион в зависимости от их вида весьма разнообразен, от рыб до планктона. Электрический скат – наиболее известный вид скатов, у которых имеются особые парные органы, вырабатывающие электричество с силой тока в 30 ампер. Такой электрический удар способен поразить достаточно крупную жертву, причем есть сведения, что ими становились не очень осторожные пловцы из числа исследователей, туристов или ныряльщиков за жемчугом. Отряд осетровые, принадлежащий к классу костной рыбы, имеет в большей степени скелет, состоящий из хрящей, и только костные пластины имеются в черепе осетровых. Осетровые имеют типичный и очень узнаваемый вид. Спереди голова имеет удлиненный вырост – рострум, которым рыба копается в поисках пищи. Тело удлинено, а по спинке, бокам и брюху идут ряды особой чешуи. Среда обитания осетровых – Каспийское и Черное море, хотя существуют и пресноводные виды данного отряда. Стерлядь издавна обитала в Западной Сибири, вылавливалась в Оби и имела достаточно большую численность. Отряд карпообразные включает известные промысловые виды рыб – сазан, карась, лещ, карп. У карпообразных имеется ряд интересных преобразований, существенно продвинувших отряд в сравнении с классом хрящевых рыб. Имеется плавательный пузырь, снабженный специальным органом, регулирующим уровень погружения через орган слуха. Карпообразные преимущественно пресноводные рыбы, питаются и растительной пищей, и мелкими беспозвоночными. У карпообразных имеется боковая линия. Это специфическое образование, служащее рыбе определителем движения и вибрации воды. Отряд сельдеобразные – группа морских промысловых рыб. Представители отряда – сельдь, шпроты, салака, килька, сардины. Кистеперые рыбы – это группа рыб, считающаяся наиболее древней и интересной с точки зрения анатомии и физиологии. Основным признаком кистеперых является наличие особого строения плавников.
снабженных мускулатурой, позволяющей двигаться не только в воде, но и на поверхности грунта. Еще одним наинтереснейшим эволюционным приобретением кистеперых рыб является двойное дыхание, то есть наличие легочных образований наряду с жабрами, позволяющих определенное время дышать атмосферным воздухом вне воды. Ученые выдвинули предположение, что древние земноводные могли произойти от подобных рыб, приспособившихся к выживанию на суше. Это не означает, что конкретная такая таксономическая группа рыб дала основу для развития лягушек, тритонов, жаб. Нужно понимать, что эволюция шла параллельными путями, совершала серию природных экспериментов, делала ошибки, но и достигала крупных успехов. Одним из этих успехов стал выход животного мира из водной среды на сушу. Единственным выжившим представителем кистеперых рыб является рыба латимерия. Латимерия – это тропическая морская рыба, хищник, ведущий преимущественно ночной образ жизни. Прогрессивные черты латимерии выражены и в системе размножения. Самки латимерии являются яйцеживородящими. Беременность длится около 13 месяцев. Половозрелыми рыбы становятся только в 20 лет. Значение рыб в жизни человека, в его хозяйственной деятельности чрезвычайно велико. Рыбы, как источник белка и витаминов, незаменимы. Общее количество вылавливаемой рыбы в год составляет 50 миллионов тонн. Она идет для питания, изготовления консервов, откорма сельскохозяйственных животных, а отходы на удобрения. В силу того, что рыба считается очень ценным диетическим продуктом, человек стал разводить в искусственных условиях разнообразные породы рыб. Технология разведения заключается в следующем. От взрослых рыб берут икру и молоки, смешивают эти два компонента, помещая смесь в рыбоводные аппараты. В них поддерживается постоянство благоприятных условий для развития икринок. Когда мальки окрепнут, их выпускают в водоемы, где они растут и развиваются. Большое значение имеют рыборазводные заводы. В прудах разводят карпообразных, в частности зеркального карпа, имеющего отличные вкусовые свойства. Также разведение ценных промысловых рыб осуществляется и в озерах. Особая тема в обсуждении значения рыб для человека – это разведение декоративных или аквариумных рыб. На сегодняшний день насчитывают не менее 200 видов аквариумных рыб. Важно понимать, что разведение рыб – это тоже своеобразная наука и искусство. Награда за результат является красота и грация декоративных рыбок. Однако ценность рыбообразных не должна исчерпываться только человеческими нуждами. Важно также понимать, что в природе все взаимосвязано, и для того, чтобы вырастить одну рыбу, нужно соблюдать массу условий, сохранять нужную температуру, состав воды и, конечно, обеспечивать полноценным питанием. Рыбы поглощают определенное количество растительной или животной пищи, сами являются источником пищевого интереса со стороны хищных рыб и животных. Это означает, что рыбы – это основные потребители органических веществ в мировом океане и звенья пищевой цепи в природных экологических системах. Учитывая, что 3/4 нашей планеты составляет вода, представьте, насколько важно сохранять это равновесие и понимать важность участия рыб в экосистемах Земли. Ребята, какие выводы можем сделать? Рыбы – это исключительно водные животные. Головной мозг состоит из 5 отделов. Дыхание жаберное, сердце двухкамерное, 1 круг кровообращения. Конечности имеют форму плавников. Рыбы для человека являются источником белка и витаминов, очень ценный и диетический продукт. Рыбы – это основные потребители органических веществ в мировом океане и звенья пищевой цепи в природных экологических системах. Ребята, спасибо за внимание. До новых встреч!